Привет! С вами снова я, канадец Оксана. Сегодняшняя тема у нас петелька. Более подробно расскажу дальше. Фишка карандашной техники заключается в том, чтобы веки не были припудренные, иначе карандашу будет очень тяжело э, скользить по самой коже, и вам будет тяжело нарисовать то, что вы именно хотите. Вот таким образом я беру карандаш в руки, путаю между пальцем, и начинаю красить. верхнюю линию, это надо было красить ее при открытом глазу, затем навела здесь линию, затем навела стрелку сверху, это возле линии самих ресниц и снизу тоже под линией ресниц, я беру затем следующую кисточку, вот точно так же путаю между пальцем и растушевываю карандаш. же я намного качественнее это все исполняла и красивее четкие линии делала. Ну, ничего страшного, когда мы по верху карандаша начинаем все забивать тенями, мы также можем исправить или доправить наши погрешности. добавила немножко перламутра в, во внутренние уголки глаз. Теперь я беру точно такие же золотые тени с перламутром и наношу на середину века. Ну, как мы добавили золото немножко на наши глаза. Подчеркиваю все тушью. Вот таким образом мне приклеивают кисточку к среднему пальцу, и я крашусь. Я подкрасила реснички, я подкрасила губы. Это самый прекрасный вариант для такого праздника, как 8 марта. Девочки, я вас поздравляю! Любите и будьте любимыми, и самыми счастливыми! С вами была я, канонец Оксана. До новых встреч!